Всем привет! На канале дальнобойщик Данек Сегодня едем в рейс из... из... Кирова в Москву. А не из Кирова в Казани. Так, сейчас на рампу встать надо. Вот такой вот даф, синенький. Кстати, по меня я лобовый. Так что можно ехать. Такой вот такой ну, рэп-комп. Кстати, установил какое-то интересное, участников. Все, встал под рампу, ворота открыл. Сейчас пойду. И то буду садить, я встал, все, сказал, следил в машине. Так что будем полежать. Чуть -чуть. Так что все, ребят, загрузимся и увидим. Я загрузился даже не с Киро, а я, я еду в Киро. Ну все. А загрузился я из какого-то города, не знаю, как он называется ну не знаю, ладно, поехали. Что там закрыто, крышку мы достал? Видим город Кирова, там обычно по документам. 479 км, документы забрал. Можно ехать. Он у меня в дует. Ну, встроится это будет. В принципе, пишу, можно ехать. Ну, мы, в принципе, и так уже едем. Не поезжай. Вот А, он вокзал. Что-то не знаешь. А, вокзал потом в Вот так Сейчас здесь надо, будет стоять мотать.

Вертолёт стоит. И чуть, машина там чуть На вот Заправка 200 метров. Сошли. Часто можно день от стоп. Сейчас я там сорву чуть стопаком, у том баке 50 литров и Так, ладно, сейчас приду 40-15 минут, даже 45, как стоит, в Рефа заправлю и буду ехать дальше. Так, все, ребят, перебил, разовил, пробыли, нужно дальше ехать. Кофейка попыл, 45, кстати, отстоял, можно ехать. Indeed, Затем кирал на выгрузку Ребята, подъезжает уже кондиционер для выгрузки на На Варшаву, да, похоже? Буду я лягать спать, открыл ворота, буду выгружаться а вам подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока-пока.